два, три с хвостом. Он вначале был щенком, вырос, грозным стал он псом. Им доволен был хозяин, что не мог сказать словами, говорить умел глазами. Пускай в этой жизни все, Господа, рабы в этом бренном мире свой выбрать путь должны. Раз, два, три с хвостом. Он вначале был щенком, вырос, грозным стал он псом. Им доволен был хозяин. Тузар, иди, иди ко мне, верный мой пес. Тузар, лето кончилось, и осень на исходе. Скоро домой. Тузар, иди ко мне сюда. Тузар, наш страж отважный, чтоб делали мы без тебя. Гроза волков, коварных душегубов. Иди скорее, отару собирай. Иди. Устал? Выпрашиваешь кость? Нет, заработать сперва. Иди ко мне, иди. Тузар, пока мы тут милуемся, волки растащат скот.
Что мы домой пригоним? Сыпет нам с тобой. Тогда попрыгаем. Ослы в лес уйдут. Стемнеет, будем их искать. Куда вас понесло, бараньи головы? Пропасть захотели? Тузар, гони! Гони их сюда, гони! Ты рядом, и душа спокойна. Куда, глупец? Сорвешься вниз, костей не соберешь. Тут даже волки обходят стороной. Не подходи к обрыву, не мешай. Может, мне надоело жить? Надоело? Давай скажем пастухам. Начнут котел готовить. Подставь свою башку. И у тебя желание исполнится, и мне костей подбросит. Пошли. Тебе, конечно, все тебе. Ты вон какой сильный. А меня все обижают. Пастух кричит. Ты лаешь даже от сел. Еще стерпела бы это, но козла, вонючего козла, это как терпеть? Козла поставить во главе отары. Неужели среди стольких бараньих голов одного вожака не нашлось? Баран-вожак? Смешно. Он в воду, и все за ним. Да, мы, бараны, преданы друг другу. Один за всех и все за одного. Преданы. Так, все переведетесь. Кого стричь будут? Носки, фуфайки из чего вязать? А шашлыки? Об этом не подумал? Эх ты, баран. И пусть. Не нужен нам козел, вожак. Лучше баран, хоть плохой, но свой. Хватит болтать. Не ваше это дело. Не дано вам, понимаешь, не дано. Неправда, неправда. А люди говорят, баран, а руководит. Почему? Хватит. Хватит. Не морочь мне голову. Мой долг вас охранять от волка, от пропасти, от бурной речки, от дури вашей. Ступай в отару. Бегаешь вокруг вас, высунув язык с утра до вечера. Ночью глаз не сомкнешь. Вдруг серая ворюга явится ушки на макушке.
Явится ты не спасешь, тебя же в клочья разнесут. Меня? Не смеши, они за версту меня обходят, как огня боятся. Вот-вот, огня боятся, пастушьего ружья, а не тебя. От выстрела в ущелье грохот 2 дня в ушах звенит. Расхвастался. Силен ты рядом с пастухом. Не рычи на меня. И рычать буду. За хвост так укушу, от собственного крика оглохнешь. Марш на место, марш. Марш на место. Ухожу я вольно в степи, мне привидитесь во сне. Чувства грудь переполняют. Ничего, привычно мне. Осел, опять тоску нагоняешь? Осел, что, в село не тянет? Конечно, тебе здесь лучше, приволье. Все лето на курорте. Уйди. Да уж, дома работать надо. Хорошо еще бросит тебе клок сена. А нет, раздувай свои ноздри, жуй жвачку и мечтай о будущей весне. Хотя ты с характером. С характером. Брюхо пустое своего требуешь, пока не придут и не насут в твою утробу. Иди сюда. Вот так. Что, подкова отлетела? Ты не мне, хозяину, покажи. Ладно. Кика, ложись и не с места. Бегай тут за каждым, сгоняй, на ночлег собирай. Ложись. Ложись уж, я тебе разрешаю. Чужая беда, не беда. Тебе хорошо. Ты вот носишься, задрав хвост. О подкове не думаешь, тяжесть не тащишь. А все же, все вкусно со стола хозяина тебе достается. Одного костного мозга сколько высосешь. И ты соси, кто мешает? Пробовал, нельзя. Понос пробивает.
Да и для костей собачьи зубы нужны. Кика, где ты? Слышал, себя зовет, иди. Зачем? Какой подарок он мне приготовил? Хозяин тебя зовет, служи. За что служить? За новые подковы. И тебе не стыдно, хозяин, он кормилец твой. Тебе кормилец он, ты служи и буду. Смотри, какая преданность. Да, преданность, этим я горжусь. Ух ты, я плачу, я рыдаю. Что? Ты? Не позволю тебе смеяться над хозяином и мной. Ты еще и подхалим. Где ты слово слышал? Мои-то уши подлиннее твоих, тоже кое-что слышу. Ты длинноухий мудрец. Кика, ты запомни, я за хозяина жизнь отдам, потому что он человек. Я по собачьи к нему привязан. Мне с кровью преданность досталась от предков, об этом не жалею. Если человек звучит гордо, из всех живущих на земле он самый мудрый, самый красивый и самый сильный. Еще от деда это я слышал. Не знаю, я не видел и не слышал, наверное, в это время мои уши в другом месте паслись. Вика, ворчи, не ворча, то поклажу, тебе тащить придется. Вот теперь покажи дело. Еще вот старый котел его потянешь, положим. Что, два будут себе такому ветерану, хотя котел не меньше весит. Себе такому ветерану с большим стажем. Хотя котел не меньше весит. Кика, не ворчи, не в гору понесешь с горы. Под горку, а там за горку глядишь и до дома. И никуда не исчезай, видишь, кнут. Достану. Получишь. Кика, осел ты старый, ты заупрямишься. Что молодые делать будут? Сюда. Сюда гонись, сюда. Но теперь слышал, опять твои уши где-то пасутся. Котел 2 пуда. Я сам тянул сюда, запомнил. Еще таз старый найдется. А кадушка с сыром постель до бурки так нагрузит, так нагрузит. Кроме ушей и хвоста не видно ничего. Да, сам еще на поворотах навалится. Кнутом огреет. Все снесет осел, и у меня спина не железная, ноги не дубовые. Давай, давай, а то за хвост укушу. Попробуй, как дам по зубам. Ты же без подкова для 2 зубов на это сохранил. Ну попробуй. Еще один день прошел. Баран отдыхают. Кто спит, кто жвачку жует. Моей душе покоя нет. Места себе найти не могу. Идет впереди. Ванючка сделал умнее, его на свете нет.
и всего-навсего козел. Сами виноваты. Говорю собратьям, давайте выбирать козла из своей среды. Так нет. Боятся. Опять бессонную ночь впереди. Тише, чего вскочила, лежи, Беша, лежи, малыш. Тузар, тихо, без крика. Вот так. Ты теперь мой. Я не барашек. А кто же ты? Может, пес? Песик с рогами. От меня идет запах вонючего козла. Нет, ты не козел, ты баран. И не просто баран, а ягненок. И не просто ягненок, а мой ягненок. И мой тоже. Старик, смотри, у него какие красивые глаза. Нравится тебе очень. Вот и достанут тебе эти глаза. А мне все остальное. От мяса я не отказалась. Тебе же понравились глаза. Я женщина, мне нравятся глаза. Но ягненок мой, ты сам за нами побежишь? Или здесь тебя прикончить? Что значит прикончить? Бедники, не бойся. Ну как тебе проще объяснить? Я объясню. Сперва отсюда выпьем кровь, потом за мясо мы возьмемся. Вот и все. Кровь теплое мясо. Холодно тревожит печень, приходится потом травой лечиться. Не бойся, не бойся. Это лишь чобр сейчас, и все. Пожалейте, оставьте до утра. Тузар, Тузар. Тузар. Идем. Идем, стреляют.
Тузар, назад. Тузар. Обратно, кому сказал? Тузар. Иди ко мне. Прогнал разбойников. Ну-ка, покажись. Смотри-ка, кровь. Порвали все-таки. Тузар, ну, ничего, до свадьбы заживет. Для храбреца такого разве это рано, мой верный. Ты рядом, и душа спокойна. Чобра не явился, еще пришла, зови. Слушаюсь. Ты звал меня, мой повелитель звал. Служи. Скажи, солнце взошло? Давно, полдень скоро. А я думал, рассвет еще не наступил, не хотел тебя будить. Нет, я встала рано. И где была? Так, пробежалась. В желудке пусто. Думала, перехвачу где-нибудь чего-нибудь. Ну и перехватила. Нет, все впустую. Голова от голода кружится. А у меня не кружится, однако. Терплю. Худеешь ты от злости, повелитель, из-за пустяка приходишь в ярость. Приходится тут с тобой. Что я? Ты? Думаешь, не заметил, как ты дралась с этим псом Тузаром? Ни царапины, ни синяка на нем не оставляя. Кусала, словно ласкала. Он сильный. Да, был бы слабый. Я боялась. Ну, чему смеешься? Воистину, волчица хвост долгий, а ум короткий. Будешь унижать, уйду. Вот-вот заветная мечта. Скорее бы вырваться. А ты за все вместо благодарности позапрошлым летом нашел тебя заморыша в лесу. Мать, где родила, там и бросила. Грудью даже не накормила, я выходил, выненчил. Законом волчьим вопреки. Сам не ел, а жевал и в рот тебе запихивал. А ты? Сам не ел, а ты выросла. Из дальних чащ молодые к тебе потянулись. Они стали тебя обхаживать, даже заманивать стали.
А ты на ней зубами щелкал, увел в щеку в углу, чтоб меня никто не видел, такую красивую не приметил. Ты мне нужна. Тебе, мне. Ты в деды мне годишься. А все тебе. Пусть прадеды, все равно моя. Люблю, люблю, люблю тебя безумно. Люблю, а я нет. Даже больше ненавижу. Мне-то безразлично. Я себе выходил, ты принадлежишь мне. И будет так. Как я хочу. А хочу я теперь отпустить тебя. Что смотришь? Радуйся. Ты свободна. Как? Я свободна? Да. Меня ты отпускаешь на все 4 стороны. На все 4. Но с условием. Ты сюда приведешь молодого, приведешь его сюда. Легко сказать. Ладно. Чего скрывать? Да, был у меня один. Я на рассвете к нему в соседнее ущелье бегала. Моей свободы не дождался он. Не поверил, что отпустишь меня, и исчез. За перевал ушел. Может, от твоего легкомыслия сбежал? Ладно, не огорчайся. Я сам нашел тебя. Получше. Кого? Обрадовался кого? Должна же знать, кому меня отдашь. Вдруг не по мне, не захочу, захочешь. Возьмет ли он? Можешь не сомневаться. Ни один волк без внимания мимо меня не проходил. То волк, а это пес. Пес? Да представь себе, молодой, красивый, сильный. И ты знакома с ним? Тузар? Но он не наш, не волк. Предки породы нашей были. Ну как, мой выбор? По душе? Вижу, вижу. Глаза твои язык опередили. Ишь, засияли, словно угольки. Если мудр, то на меня не злись ты. Все стерплю без уважения. Душа давно тебе изменила. Тело мое знало лишь тебя. Все пройдет, все тихо канет вечность. Незаметен времени полет. Этот миг так сладок, но так тоскливо. Но так тоскливо бесконечное страдание.
Ждал я этой песни продолжения, но это не песня. Это для меня суд. Не было ли началом трагедии ночь, когда от тебя я встретил вдруг? Все пройдет, все тихо канет вечность. Незаметен времени полет. Но этот миг так сладок, но так тоскливо бесконечное страдание. Ну что ж, иди, люби, дарю тебе свободу, ходи на водопой, но только с ним. Ты умный, Чобр, не забуду я тебя. Смогу ли? Сможешь, постарайся. Сон мне приснится знать к добру, к удаче. Аминь. Пусть будет так. Фируз, я слушаю. Зови лису, ворона и зайчиху. Лиса давно сидит в приемной, ворон дремлет на суку, а вот зайчиха спряталась. Найти не можем. Найти немедленно и за уши ко мне. Слушаюсь. Приветствую вас, старейший. О, Боже. Что случилось? Что это? Что, с вашей лапы с обрыва сорвались? Или охотник подбил? Что случилось? Не пойму, ты он или она? А разве не заметно? Заметно было бы, не спросил. Надоели брюки ваши? Пойди разберись. Так кто же ты? Я Буретта. Девушка я. Зовут Буретта. Девушка? Аллах, девушка. Да, да. Садись вон там, Буретта. У нас не курят, девушка. Простите. Ну, зачем меня позвал? Имей терпение. Соберутся все, скажу. Хорошо. Квара. Ворон. Почему со мной не поздоровался? Прости, не заметил. Привет. А что так нелюбезно? Забыла. В прошлый раз тебе я про индюшку сверху каркнул. Ее машина сбила. Просила оставить мою долю, когда пропахнет. Я склюю, а ты? С дружками сожрала. Даже кости перемололи. Порядочно ли это? Умник. Зачем же такую молоденькую, свеженькую индюшку до запаха довозить?
Зачем же до запаха доводить? И, кстати, мы с тобой в расчете. Помнишь, я тебе сказала, за селом осел подох? Он так пропах, что за версту мы и обходили его. Вы целой стаей налетели, а через час один скелет белел. Вот так, Варкан, с тобой мы квиты. Не стой рядом со мной. Даже твой запах ненавижу. Нашли зайчиху, подать сюда. Что же жишь, как оса? Вы звали? Ты заставляешь себя ждать. Простите, врасплох меня застали. А теперь, пожалуйста, готово, ешьте. Только об одном прошу, зайчат моих не троньте, первенцев моих. Когда меня позвали к волку, я поняла, что к ним мне не вернуться. Последний раз их накормила, спать уложила. И вот я здесь, у ваших ног. Когда они проснутся, меня в живых не будет, их пощадите, прошу. Это заклинаю. А я вся ваша тут. Ешьте меня. Сколько их у тебя? 4 парней и 1 девочка. Такие смешные, быстрые, пушистые комочки. Хотите, я перед смертью спою о них и станцую. Я безгрешная, частичка света. Эту жизнь я преданно любила. Каждый год, весной, зимой и летом, с честью я потомство выводила. Жизнь прошла, и прервано дыхание. Уж не воплотить моей мечты. Птица моей жизни замирает. Что ж, прощайте, звери вы мои. Браво. Ешьте, подавитесь. Браво, великолепно.
Прекрасно. А это зайчиха. Талант. Но не бойся, мы есть тебя не будем. Я не расслышала, что вы сказали. Повторите, прошу вас. От страха уши заложила, сказал, что есть тебя не будем. Фирус, на шатырку. Ну что, пришла в себя, пусть сядет. Сядь. Буретта, Чобра, и ты, трусиха. Я пригласил вас, чтобы сообщить вам новость. К нам едет ревизор. Да. На днях свою отару погонит пастухи домой. Идет зима, и снова наступит холод, голод, мор. Так вот, чтобы выжить, есть идея. Страж есть в Атаре, зовут его Тузар. Он главный враг для нас. Его нам надо сделать другом, чтоб стал кормильцем нашим, бараниной снабжал. Не знаю, я, видно, по ошибке здесь. Я баранину не ем. А ты не думаешь, безмозглая, что если мы останемся без мяса, тебя сожрем с детьми? Дошло. Да здравствует баранина. Сиди, слушай, молчите все. Молчите. Кваркан, ты взлетишь и будешь сверху подавать сигнала, кто и где, куда идет Атара и где Тузар. Ты, трусиха, шмыгнешь мимо Тузара, покажешь хвост ему, он за тобой в погоню. Как можно дальше уведешь его, потом в кусты. А вдруг не успею, погибнешь смертью храбрых. А ты о детях вспомни, а потом Буретта примет эстафету. Я? Да, ты. Вот где придется повилять хвостом, покажешь, на что способна. Приведешь сюда Тузара. Накроем, а мы накроем здесь столы, по-царски угостим. И соблазним невестой. Соблазним невестой. Невестой? А кто будет ею? Кто? Невестой будет Чобра. Старейший. А может, я говорю, а может, он сам выберет по вкусу? Думаешь, тебе такое доверять нельзя. Не только его обманешь, нас проведешь. Хорошо, пусть будет так. Предлагайте Чобру. А я, может быть, другую роль сыграю. Какую роль еще?
Это мое личное дело. Уму не учите, слава Богу, пока своим обходилась. И так славно жила. Пусть даже в этой жизни все мы, Господи, рабы, в трехкопеечном мире путь сами выбрать должны. Фирус, я здесь, повелитель. Никого не видно? Пока нет. Позволь сказать, мой повелитель. Слушаю. Позволь сказать. Говори. Я говорю. Не надо было в это дело ввязывать зайчиху. Лучше бы я сам пошел. Тебя, и чтобы было, пока ты переставишь ногу, а та разверсту уйдет. И неизвестно, клюнет на тебя Тузар или нет. К столу у тебя все готово? Понадобится ли? Понадобится. Неси меня. И так на углях я сижу. Напоить его есть чем? Как вы приказали? Ты для него покрепче приготовь. Ладно. Стой, угорелая. Остановись. Остановись. Не могу, такой разгон взяла. Где Тузар, где другие? Он там, другие тоже там. Где там? Безмозглая. Ай да зайчиха, что я с ним сделала? С кем? С Тузаром вашим? Я обдурила его, да как? Как собака, он за мной, а я петляю, он за мной, а я в кусты. Он в кустах, там колючки. Дружище волк, видишь преданность мою за тебя в огонь и в воду. Где Тузар? Тузара нет. Как нет? Зачем я посылал тебя?
за ним, чтоб до кустов его я довела, а там и не мое дело, свой долг я выполнила. Как? Где лисица Буретта, перед ним хвостом виляет. Виляет. Она ведет его сюда. А твоя не знаю. Тебе на части разорву. Ну, зайчик, смотри. Голова моя кружится, моя голова. Голова моя кружится, кружится моя голова. Все потеряли голову. Где Тузар? Пес? А, это не пес. Это не пес. Такого я не встречала. Он герой моей мечты. Куда отзывала пса? Кварк. Идут с волчицей щебры с невестой. И слава Аллаху свершилась. Свершилась. Получишь кусок сыра. Нет, что падали. Мир рушится. Раньше навалом падали, бывало. А теперь все в свежем виде сживается. Потерпите, дайте сразу вкусу, соку. Потерпите, нет, хватают сразу, не разжевывая, отправляют брюхо. А потом, ах, больно, ах, печень. Почему у меня ни язвы, ни гастрита? Я знаю толк в еде. Я знаю. Да прекрати, надоел. Надоел, прекрати. А ты правил никаких не соблюдаешь. Прямо с кровью рвешь, жадно. Никакой деликатности. Не каркай. Верю, верю. Превратил меня в воздушного наблюдателя. У тебя же никакой деликатности. Прямо с кровью рвешь, жадно. Эй, ты! Перестань каркать, иначе язык твой вырву и псу отдам. Бить или не бить? Смотрите на нее, оказывается, она может голос повышать. Вот чудеса. А ну-ка выйдем, поговорим. Да здесь говори, здесь. Здесь говори. Запахло псиной. Тихо. Надоели, запахло псиной. Ты прав, я тоже чую. Запах неприятный. Зайчиха, будь здорова. Чтоб ты подохла после тебя. Вести себя уметь. Без моего указа не говорить, не трогать, не шуметь. Все сделать по моей команде. Я не одна. Понятно. Прошу. Спасибо, постою. Как можно? Гости у нас в почете. Прошу, садись, иначе мы не сядем. Прошу. Сядьте, сядьте. Ну что, поговорим пока.
Какие новости на этом свете? Чем люди заняты? Какое новое оружие сотворили? Друг друга перебьют не скоро. Может, тогда вздохнем свободно. Ну что, молчишь? Или тебе язык их непонятен, или тебя не вводят в курс. Я прекрасно понимаю, а все, что делают, движут своими глазами, и оружие есть у них. Я имею в виду не то, чем бьют тебя каждый день по спине. Я понимаю, люди разные. Есть среди них такие, уже волка. Не забывай, в чьем доме ты сидишь. Разве я ошибся, не так сказал? Может, переменим тему? Браво, браво. Ну, как ты сегодня ночью спал? Я днем стараюсь спать, когда хозяин бодрствует. Надо же, днем, а ночью не спит. Надо же. Как вам спалось? Рана не болит? Болит, но рана не смертельная. Зачем тогда завязывать? Я за тебя боялся. Вдруг не сдержусь, вот и повязал. Разумно. Ну что ж, Перус, для такого гостя ничего не жалко. Да-да, вот этих кур я выбирала. Я выбирала кур сочных. Угощайтесь. А этого напитка, да, этого напитка ты не знаешь, из волчьих ягод вместе с ежевикой пенит похлеще, чем вино. Прошу поднять бокалы, простите, я не пью. Ты разве не с людьми живешь, они с вином и спать, ложатся и встают? Может, ему покрепче что-нибудь, настойку из мухоморов со звездочками? Ну? Наш дорогой, любимый пес Тузар. Не удивляйся, что назвал тебя любимым, что пригласил тебя сюда, накрыл стол и окружил вниманием. Все это неспроста. Ты родственник ближайший нам. Да-да, все это неспроста. Предки твои волками были. Но человек однажды убил волчицу. Детеныша ее забрал, кормил, заботился и приручил. Одних пошло потомство. Так волки славной собакой стали. Вот сегодня, так они забыли своих братьев, сестер, забыли их язык, повадки. Боже, того по милости людей врагами сделались, а вот сегодня, дорогой Тузар, тебя мы пригласили возобновить родство, чтобы прекратить вражду. За Тузара, за славное родство. За славное родство, за предков, браво. За тебя, Тузар, за друзей моих. Тузар, что скажешь нам в ответ? Да, сказать придется. Допустим, мои предки были волки.
Но, предположим, да, обезьяна. Скажем, обезьяна. Пригласили бы человека вот так же, как вы меня, и предложили бы ему вернуться к ним и снова называться обезьяной. Как вы думаете, пошел бы на это человек? Что? Что молчите? Простите, старейший, ваш тост, кажется, был преждевременным. Ну что ж, не будем торопиться. Давайте. Берус? Музыку. Буретто, откроем танцы. С великим удовольствием. Ну, со мной решишься танцевать. Ты, наверное, привык к другим танцам. Да-да, привык к другим танцам.
Танцует он отменно, какие повороты, какая страсть. И она не хуже. С таким партнером я б тоже станцевала. Смотри, старик, еще вправду влюбится, останешься один. Пускай все в нашу пользу. Семьи, старик, такую ты не найдешь. Все будет в нашу пользу. Как красиво, как изящно. Какой красивый танец. Скажи мне, Чобр, меня зачем сюда впутал? Все будет, как я захочу. В мои годы все больше желудки надо думать, не о сердце. Жизнь прекрасна, жить хорошо. Чобр, мы с тобой друзья. Нет, не только друзья, мы братья. Чобр, хочешь, я поцелую тебя? Стой, прекрати. Нет, хочешь, я пулю в морду Тузара? Вот разошлась. Стой, прекрати. Вот разошлась. Ее в приличное общество нельзя пускать. Скажите мне, кто это говорит-то? Не та ли бурета, что по ночам в чужих курятниках воруют кур? Любуетесь этим танцем? Вот выйду я, тогда любуйтесь. Эх, мадрова, мамку вашу волок сожрал. Среди вас с 5 детьми героиня мать одна. По всей стране волчья ягода растет. Надо жить, пока живется. Поздно жить, как жизнь пройдет. Ну где аплодисменты? Кажется, меня толкнули. Ну что ж, посплю немножко здесь. Вчера я сильно покусал тебя. Следы зубов твоих остались кое-где. Я утром чувствовала их, а теперь прошло.
Я в драке почему-то не могла тебя кусать. Кусай меня сейчас, я не обижусь. Нет, теперь и вовсе не смогу. Чобр, пойдем со мной. Туда, к моим. Я объясню хозяину, что ты моя навсегда. Пальцем тебя никто не тронет, наоборот, полюбит. Ни с кем так хорошо мне не было. В тебе любовь проснулась. Только тогда бывает так хорошо. Если дотрону случайно, в небе растаешь ты дымом. Не грусти, ведь меж сном и явью разница неуловима. Нежность голоса твоего небо себе забирает. Чувства свои учись смирять. Мне и так тебя не хватает. Я не думал, когда грустил, что грусть-то моя по тебе. Не ведал я до сих пор, что это счастье доступно мне. Видно, оно сведет с ума дыхание пылающих губ. Слаще самой мечты ощущение того, кто любит. Слаще самой мечты, прикосновения любви.
Мой тост за самую красивую волчицу, за Чобру. Сейчас нет счастливее пса на свете, чем я. Прекрасно сказано, браво, я тоже, браво, браво. Дальше не ходи, увидит. Пусть мне теперь не страшно. Ты за собой сам позвал. Да, звал навсегда. А так опасно. Поднимется тревога, стрельба. Спокойной ночи, Чобра. Доброе утро, Тузар. Да, ночь уже прошла. Душой и сердцем я с тобой, и я с тобой, и не могу идти никак. Нельзя, короче. Не мешай, постой там за кустами. Уже мешаю? Да, мешаешь. Тузар, днем нам нельзя за вами красться, а ночью встретимся в ущелье 3 источников. Обычно там бывает ваш привал. Назад, не трогайте осла, назад, назад. Скорее убегайте, увидят, выстрелят. Ну что, поднял тревогу, трус несчастный. А ты, предатель, тайком волков привел. Не стыдно? Ну что раскричался, будто волки на тебя напали? Не зря кричит, учуял волка. Учуял волка.
Пропащий, ты здесь уже? И где ты ночь и день скитался? Скажи, после завтрака вчера исчез и ночь отсутствовал. Ну-ка, лапу покажи, не дрался? Может, волки тебя сманили? Нет, этим не задобришь, спасибо. Ночью волки не явились, а тару не перерезали. Не стыдно? Нам уходить, а ты исчез. Уйди, я зол на тебя. Пека, и ты не исчезай, грузиться скоро. Ну что ж, не скажешь, что приводил с собой волков, вот вся преданность твоя и вышла. И облизывают со всех сторон, будто на самом деле предан. Не подливай масло в огонь, сквозь землю готов провалиться. Нет уж, где справедливость? Всю жизнь ишачу я на человека, а лучшим другом его собаку называют. Что мечешься, ложись, проспись. Всю ночь кутил ты с этими волками, устал, наверное. Отстань от меня, осел, ты сам осел. Прости, я не в себе. Я не в себе. Ну что с тобой? Уж не влюбился ли в коварную волчицу? Не называй ее коварно, а? Не называй. Где уж ослу понять души моей порывы? Их ведь ты любовь свою зубами выражаешь, кусаешь только. Эх ты, почему тварь всякая считает себя лучше осла? Если хочешь знать, мы любим страстно. Что я натворил, что я натворил? Хозяин в гневе. Как искупить свою вину? Зачем пошел туда? Словно колдовали меня. Но чобра так красиво. Жить без нее я не смогу, сойду с ума. А как же мой хозяин предать его, уйти, нарушить собачий наш закон? Весь род собачий будет проклинать. Нет, надо потушить пожар души. Надо потушить пожар души, но чобра так красиво.
Тузары, не помешаю? Второй день все от себя тревожусь. Из-за меня чуть-чуть не растерзали. Если б не ты, костей бы не было моих. Беша. Не сожрали волки, пошел бы на ужин по сухам, какая разница? Да, но проклинают же, что волк тебя сожрал. Речь не об этом. Ты не только человеку предан, ты идешь за баран, за всех. Скажи, он, хозяин твой, своей жизнью станет рисковать ради тебя? Конечно, без сомнения. Дай Бог. Но слышу я, те, кому ты служишь, принимают это как должное, а сами на такое не способны. Неправда это. Меня хозяин любит очень. Хорошо. Говорят, в село спускаемся. Да, сегодня двинемся. Ты с нами? Конечно, всю дорогу. Бараны всю ночь шушукались. Влюбился ты в волчицу и остаешься здесь. Вздор. Я вернулся. Скажи своим тупоголовым, пусть не спускают сплетни. Хозяина я на волчицу не менял. Так и передам. Спасибо еще раз, что жизнь меня спас. Спасибо. Квар. Квар. Что каркаешь? Я здесь давно слышал все. Эх ты, обманываешь, любимую. Не твоего ума все это. Ты лучше падаль поищи. Чего ее искать, она повсюду? Вчера ты жаловался, не дают сгнить. Жаловался? Сейчас пошла другого сорта падаль. Теперь гниют живыми. Особенно такое происходит среди тех, кому ты служишь. Шевелится, а уж внутри протух. Клевещешь, клевета. Нет, дружок, ты молодой и плохо знаешь жизнь. Я живу 2 века с половиной. Весной, в апреле, мой юбилей, мне 250. Зверье и птиц я пригласил. Всех, кроме человека. Ему не верю. Зверье, что думает, то и творит, а человек в глаза так вознесет, поднимет тост, в любви признается, а отвернется, грязью обольет, предаст, продаст со всеми потрохами. Своей цивилизации гордится. Что не веришь, а ты сравни. Медведь медведя жрать не будет. Нет. Леса, лесу даже волки закон имеют. А люди живое все уничтожают. Нас, птиц, зверей и рыб. Но им все мало. Войну придумали между собой. Я столько видел этих войн. Счет потерял. Друг друга убивают, тепленьких хоронят землю. Скажу тебе, из всех живущих на земле самый благородный род — наш род. Вороньи. Мы даже мертвых не тревожим. Вдруг оживут еще. Эх, перебили бы они скорей друг друга. Боюсь, и нас погубит. Жизнь все. Безжалостно. Не верю я тебе, не верю.
Поживешь, поверишь. Yaşayanlarsın. Yarın. Ну, Linki diyorlar. будь здоров. Да, Eğer de если вдруг останешься до весны, ты приходи на праздник мой. Приглашаю вон за горою под обрывом. Дуб растет огромный. Мы одногодки с ним и дружим. Под ним и будет праздник мой, юбилей. Тузар, куда ты смотришь? Здесь я, это я, Дигура, зайчиха. Не узнал? Что с тобой? Ни голоса, ни вида. Голова трещит от вчерашнего. Аспирина нет. А это что такое? С людьми живешь, не знаешь. Средства, чтобы опьянение снять. Я впервые слышу. Странно. А я надеялась. Подумаю, ночью возвращаются к детям. А они мне дверь не открывают. Где, говорят, пилась, там и выспись. О, говорю, вы собачьи дети. Прости, сказала я, собачья, ошиблась. О, говорю, щенки собачьи. Пардон, опять ошибка. Я говорю, вы дальние родственники волков. Правильно теперь сказала? Да, пойди разберись, кто чей родственник. Если у вас щебрые родятся дети, как называть их будем? Волчьи щенята или собачьи волчата? Впрочем, какая разница? Все дети, дети. Прости меня, Тузар, я знаю, благороден ты, женись на Чубре. Она красива, нравится тебе. О детях я забочусь, чтобы защитил их от волков. Мой тебе совет, женись, женись. Любовь горяча, но ты не моя. Как так случилось, не знаю я. Влияние ли это полной луны? Как так случилось? Как это я? Глаза ее горят, как звезды. Ответил нет, но было поздно. Ангел любви свел с ума. Что со мною стало, я не знаю.
Беги, уноси ноги, не то увидит. Беги, уноси ноги. На что ты похожа? Атар отправляется, он лежит. Что, пригвоздили к земле? Или кнутом тебя поднять? Домой, Тузар, домой. Посмотри, козел. Вонючий козел. Полез на скалу. Куда тебя несет? Слезай, сейчас же, слезай. Тузар, возьми его, гони его, скотину. Ушли. Они пойдут вдоль речки, а мы через овраг навстречу им. Ух, пес, хоть бы ягненка паршивого оставил. Квар, зато пастух оставил нам. Смотрите, Бурка, готовы гнездо, перезимую тепло. Звери добрые, оставьте Бурку мне. Я все же мать, 5 детей, закутаются в нее, дрожать не будут. Кто доживет до зимы, тот и закутается. Зачем? Вернулся. Бурку забыли. Бурка, повод, чтобы остаться, не хочешь разлучаться, иди, мой милый. Я встречусь там с тобой внизу. Сейчас пойду. Вот прибежит пастух за Буркой, я пойду. Зря стараешься. Бурку брось, она нам пригодится. Бегишь, догоняй их. Бурку хозяину не брошу. Она его от ветра охраняет, от дождя, от холода. Ночью ему постель его служит. Нет, пастуху без Бурки нельзя. Ушел пастух твой, не вернется, лучше догоняй его. Нет, я сказал, не брошу Бурку. Хозяин за ней все равно вернется. Квар.
После вчерашнего мороза зверье поглубже зарылось в норы. Герои все, а чуть похолодало, спрятались. В желудках пусто, с голоду скулят, а носы не кажут. Все ждут, что завтрак им в постели подадут. Меня вот никакой мороз не прошибает. И летом, и зимой летаю, ищу добычу. Куда девался пес? Не подох ли? Подох бы, запах я почуял. Хотя в такую стужу и до весны не станет гнить. Как же его звали? Кажется, Тузар. Тузар. Ты жив? Ну что, голод, холод одолели? Кругом голова идет, качает. Короче, держим пост великий. Пост великий. Голодовка. Сколько голодаешь-то? Больше 2 месяцев. Деревья вон вокруг обгрыз. Увидят люди, выдерут. Сами природу портят, ничего, тебя накажут. Тузар. Ты снег лакаешь. Там горка с обрыва конь сорвался старый. Волки 3 дня грызут, не догрызут. Один даже вовнутрь прорвался оттуда. Вот пойди, может, успеешь съесть огрызки? Я никуда отсюда не пойду. Пошел бы. Да, ноги не несут. Ты падаешь, бедняга. Устал от болтовни твоей, иди своей дорогой. Сам лети к коню. Я сыт. Тебя мне жалко. Или тебе завтрак подадут за то, что бурку сторожишь? Или хозяина ждешь? Жду. Придет он. Снег задержал его, дороги нету. Снег выпал недели 2. А раньше где он задерживался? Болел, наверное? Болел, как будто я не видел. Летал туда, он жив-здоров. Значит, занят. Сильно, забота, хлопота. Заботы каждый день. Застолье. Пиры до поминки. До свадьбы. Просто забыл он тебя, забыл. Понятно? Не забыл. Не дразни. Вон. Видишь? Снег. Задержал его. Дорога откроется, и он придет. Ну и глупец. Не соображаешь совсем. Может, принести тебе поесть кусочек мяса? Не хочу. И от тебя я не возьму. Ну что ж, было предложено. Лежи под своей буркой. Ладно.
Сил больше нет. Все звери надо мной смеются. Порочат человека. А может, вправду он меня забыл? Но вспомнит Бурку, вспомнит меня. Мы ждем его прихода. Жду, жду. Жду ночи длинные, морозные. Жду. И дни голодные, тоскливые. Жду. Терплю. Жду. Но буду верно ждать, лишь бы дождаться. Пес, ты жив еще, живой шевелится, не сдох. Старая кость согрею, лягу. Спасибо. Скажи, моя не приходила ночью? Совсем от рук отбилась. К тебе я обращаюсь, слышишь? Здесь еще брони была? Нет, я ее не видел. Так и поверил. Чем живешь, если не она тебя таскает? Может, и таскает, но не мне.
Так попадись мне в руки, Чобра. А ты сам виноват. Так тебе надо, не послушался меня. И сам бы жил кум-королю, и мы бы были сыты. А тут рыщешь, по брюху в снег уходишь. Все пусто. И тебя зря пожалели. Пока был в теле, мы поживились, вот теперь вон, кроме счастья, ничего. Остались ли кишки в тебе? Остались, так что иди, рви меня. Собачья порода. А говорил, я родственник тебе. Нет, ты сам собака, и родственники твои собаки. Скорее подоха занять в конуру твою подборка, кости старые погреть. Не дождешься. Назло тебя станут жить. Вот как хозяин мой вернется, хозяин мой принесет печенку, легкие кости, полные мозгов. Вареные, сочные, по губам моим сок потечет, а я и вытирать не стану. А ты смотри, голодную слюну глотай, скули и слезы проливай. Все равно мой хозяин вернется, а ты скули. Но говорят, осла тешили, не умирай, весна придет. И весна придет, и осень. И буду я всегда жить с людьми. С людьми? С людьми. Вот радость, я бы им горло перегрыз, кровь выпил вместо воды. С людьми, говоришь? Ну ладно, я ухожу. Появится моя, пускай разыщет. Ворон говорит, за оврагом лошадь спала. Идем туда, может, застанем? Ну ладно. Ай, зайчиха, давно тебя не видел. Чего грустишь? Всегда так звонко ты смеялась. До сих пор в ушах звучит твой смех. Кончились мои смешные дни. Теперь мои попутчики грусть и слезы. Пусть горе стороной пройдет. Не прошло, наоборот, пришло в мой дом. Детей моих не стало. Несчастья на свете зайца нет. И мы должны страшиться всех. На солнышко боишься выйти, пойдешь за кормом для детей, сломя голову, обратно несешься, чтобы их не унесли. Вот второй день хожу открыто по лесу кому-нибудь попасться на съедение. Все напрасно. Может, ты меня избавишь от мук моих. Ты голодный, Тузар, ешь меня. Сделай добро и сам насытишься, и мне поможешь. Тумас, Тузар, я умоляю, ешь меня. Ешь. А может, дети без тебя ушли и заблудились? Заблудились, нет. Кусочек шкурки я нашла, а рядом волчий след.
Все, не плачь. А Мой лицо легче станет, и плакать перестань. Смотри, где слезы проливала, снег до земли растаял. Такая крохотная, откуда столько слез берется. Что теперь за радость мне жить без защат любимых моих? Может, мне рекою стать или окаменеть душой? Для чего в безжалостный мир я явилась ни к месту, ни в срок? С моих глаз безвольно льются слезы, льется боль. Даже источник святой потемнел бы от моей печали. Для чего безжалостный мир я явилась ни к месту, ни в срок? Пойду я. Согрелась у тебя, чуть легче стало. Пойду. Тебе и самому не сладко, а тут и я. Я похожу еще. Нет, постой, оставайся. Будешь жить со мной под бургой хозяина. Места хватит. Оставайся. Будем жить. Жить? Зачем жить? Жила детьми, а их не стало. Пойду, может, найдется добрый избавитель. Прощай.
Тузар. Продрог, наверное, до костей. Лютует зима. Тузар. Narsa ki Чего тебе? Злишься на меня? Давно не приходила. Такой мороз, и нос не высунешь. Все звери воют. Тебе подбуркует тепло. Amin zarlanma. Не жалуюсь. Ты на меня в обиде. Сам виноват. Упрямый. Упрямый. Жил бы в логове у нас. Нет. Бурку тебе надо сторожить. Сторожи. Но есть. Ведь тоже надо. Сюда никто не принесет. А ты шаг в сторону не сделаешь, как будто бурку бежут или украдут ее, они о тебе давно забыли. Ну ладно, не буду больше. Я на тебя в обиде быть должна. Но, видишь, все прощаю. Знаешь, что принесла тебе? Bilmeyeyim. Не знаю. Зачатину, смотри. Все-таки люблю тебя, упрямый. Kayan Где aldı, ты взяла зайчонка? uyan balası. Что за вопрос? Волчиху спрашивать в лесу об этом. Мимо пробегал, я схватила и пискнуть не успел. Бедняжка, сколько было их? Sevda alar. Как сколько? Kolay uyan balalar. Сколько было их зайчат? 5, не так ли? Нет, 1. Врешь. Bir şey ha? Их было 5. 4 4 брата hem alar. и 1 сестричка. Sinirleri ha? И не мимо пробегал, а ты сама к ним ворвалась. Araklaşıp Когда они без матери сидели, emileri buldu. и унесла. Вот волчий ваш закон. Ты бы лучше мать зарезала в погоне, в схватке. Нет, ты тайком, к зайчатам, беззащитным. Balalar yanına kıra. Bilesin misin bundan sonra benim için kim? Знаешь, кто после этого? Знаешь, кто? А я тобой восхищался. Мечтал в любви, признался. Мечтал. Прочь, ненавижу. Прочь с глаз моих. Прочь. Прочь с глаз моих.
Я гасну, нет сил. Что за беда? Я у звезд бы спросил. Или время, владыка пространства, меня обрекает на постоянство. Боже, лишь на Тебя уповаю, ложь мира бренного проклинаю. Да сохрани от искушения, дай мне терпение, дай мне терпение. Боже, лишь на Тебя уповаю, ложь мира бренного проклинаю. Да сохрани от искушения, дай мне терпение, дай мне терпение. Где Тузар? Бурка здесь, а его нет. Из-за этой дряни какие муки испытал. Не унесу, не бойся. Я с хорошей вестью. Идут твои, ты слышишь? Лают, свистят, поют. Дождался, наконец. Я всех оповестил. Сейчас придут на вашу встречу посмотреть. Вот сколько будет радости, восторгов. Историческая встреча. Кроме зайчихи все придут. Ее орел унес. Что? Не рад, что застыл за такую весть? С тебя баран причитается. Ты что, меня не слышишь? Оглох? Шумишь-то много, без толку.
После вчерашнего дождя промокла. Надо просушить. Ну что уставился? Иди пока. За весь получишь. Дай одному побыть, никого сейчас я видеть не хочу. Мне неприятно. Неприятно? На мою старость намекаешь? Да я таких, как ты, еще с десяток переживу. А за весь платить придется. Вот и возвращаются. Да что со мной, волнуюсь так. В голове стучит и в пятках. Что будет, то будет. Я долг свой выполнил. Бурка хозяина в сохранности. Вот они. Пришли. Боже, сохрани. Чего ты испугался? Не узнаешь? Как вырос-то, Беша? Тузар? Ты жив? Живой, Беша, живой. Родные просторы, а мы снова здесь. Ну что ты? Сними с меня с груз. Что смотришь? Ну что ты уставился? Зачем так высоко умирать забрался? Ты лучше в то ущелье уходи, чтобы вонь твоя до нас не доходила, а то все стадо начнет чихать. Что смотришь? Или осла впервые видишь? Такого видит он впервые, это же Тузар, осел. Не узнаешь? Наш Тузар. Кейха, Тузар. Иди скажи хозяевам, что Тузар жив. Ой, обрадуй их, что жив Тузар. Привет, Кейка. Если черной вести не нужен твой привет. На праздник прилетел. Вот крот шуршит, бурята бы касался, и волки тут. Зачем опять пришли? Что вам надо? Вот посмотреть, какой награды Тузара одарит его пастух. Идет, хозяин идет. Хозяин идет. Моя бурка. Ты посмотри, а я осла винил, что по дороге скинул, потерял. Что это за образина старая? Тузар? Ты? Не может быть. Во что ты превратился? От прежнего Тузара что осталось? Имя только.
Хорошо, хоть бурку я забыл. В ней укрывался. Вон вся в шерсти на твоей. Скажи спасибо. Ты бы без нее в такую зиму лютую подохла. Какой ж ты дурак, Тузар, безмозглый. Посмотри, как истрепался. Кому ты нужен такой? Ну что так смотришь? Будто я виновен в твоем несчастье. Боже мой, да ты встать не можешь. Не держат ноги. Дать поесть? Нельзя. Сразу околеешь. Не могу я на тебя смотреть. Зачем нас дожидался? Не мог подальше где-нибудь подохнуть. Что? Что делать? Что делать с ним? Жалко его. Был пес отличный. Не смотри так на меня. Не смотри. Не я здесь виноват, не я, ты сам. Чего воете? Не видите, как мучается? Кому такой он нужен? Себе не нужен. Не смотри так, не то промажу, хуже тебе будет. Раз, два, три с хвостом. Он вначале был щенком. Вырос, грозным стал он псом. Им доволен был хозяин. Кому служил ты, пес, кому? Нет, я ему не служил. Я служил человеку. Человеку.